поздравить болельщиков руководства, свою команду с победой. Игра была сегодня легче, чем в Киеве, потому что совсем разные игры были. В Киеве в парком Сангарда очень холодно было. Мы сидели в курточках, играли. То есть и Каштан там очень все давно не приспособлены, они там тренируются давно. Очень хорошо начали там игру. Ну, но все-таки мы выиграли там. Здесь совсем другая игра, мы играли у себя болельщики поддерживали нас, и мы очень хорошо начали игру, ушли его отрыв, то есть хорошо защищались агрессивно, не дали почти что ничего забить, не пикинролы сыграть. Потом после второй где-то сбавили чуть-чуть пятерка основная, но все-таки мы выиграли. Да, <coughs> после, второго, после первой половины у нас было 10 потерь, и мы проиграли немного, взяли подбор у нас, я думаю... Потом уже меньше было потери, и Каштан уже в концовке устал, потому что у них маленькая ротация, и они начали делать потери, и думаю, за успех. у вас сжатый очень график, ну как бы за три, три матча за пять дней, твое видение выезда в Луцк, и в принципе, насколько вот этот ритм может повлиять на игру команды, как настраиваться на Ну, очень тяжелый выезд. У нас две игры в Луцке будут за четыре дня, потом возвращаемся сюда, играем. С Луцком мы здесь играли. Очень хорошая команда. Каждый герой она добавляет, добавляет. То, что завтра вы, из тренера, ты понимает, сегодня дал больше порать молодым, дал старшим отдохнуть, потому что очень серьезно. Ну, серьезная команда Луцкий, и потом дальше здесь, через день-два через у нас Потом опять отдыхаем день-два и едем туда играть. Очень серьезно всегда.